Шановні телеглядачі, доброго дня! З вами я, ваш покорний слуга Піропол і сьогодні я задався питанням, що буде, коли я постарію? Життя воно таке, що ми всі старіємо, кожен день це може бути останнім. Я зрозумів, що єдина машина, яку я хочу бачити в своєму гаражі, коли я буду реально старторчиком, це поректно! Volkswagen. Машина просто бронзовая. Вы понимаете, это из чистой бронзы машина. Это не покрашена. Это ничего, это металл, обработка бронзовая. Ювелирные изделия, на не машина. Обратите внимание на оптику. LED. Вот посмотрите на эти реснички, на вот всю, всю красоту. Вот это вот исполнение. Есть омыватели, фар. Вот такие вот бампер. Чуть-чуть какие-то были последствия столкновения. Ну, на На охоте? Да. Охуенно. Бля, бачите, эта машина на охоту езды. Ты взял, поднял пневму, ты поехал на охоту. Приспустив, ти летиш по трасі 200, нічого не замічаєш. Ви потім побачите далі, що вона може ця машинка. Перейдемо далі. Просто сяюча, блистяща, рішотка, Вона шикарна. Огромний значок Volkswagen, щоб всі знали, що це за автомобіль, що це за марка. На, на базі цієї машини також збудовані такі автомобілі, як Porsche Cayenne, Audi q 7 Urus нахуй, Bentley Bentayga, От. Все почалося з цього прекрасного красавця. Найперший товарек вийшов у 2004 році. Він мав просто великий фурор, тому що поставили 5-літровий дизель. Тут у нас 3-літровий дизель. По-моєму, вже починаючи з цього поколення 5-літровий перестали ставити. Тут ми перевіримо цю машину з боку. І кстати, головне, блядь, наша частина передачі: замірюємо її длину в шагах. Правильно, звісно. Раз, два, три, 4, 5, 6. О, Боже, ця машина на цілий шаг длинніше, BMW 3. Це просто ангар на колесах, це просто багатство. Подивіться на цей кліренс, дивіться. Тут не то, что кулак, тут моя рука по локоть. Давай приходит. пневму поднимем и опустим. Мы приводим э, показатель вот, комфорт, ну, режим. Приводим в спорт, я так понимаю, нормал, спорт. И как бы регулируем клиренс. Мы переводим влево, и машина начинает опускаться. Ви подивіться на це. Туда ж навіть карточка не прилізе. Дивіться, Це стенс. Вона просто вже лежить. Дуже мало місця. Вона по трасі летить просто як Формула-1. Боліт. Просто карт. Також ми можемо її перевезти в режим. Це наш улюблений гість нашої програми. Владілець даного авто. Він вам дуже сподобався в минулому огляді BMW 3 серії. Тому він з нами. Вот, это спорт режим, трасса, очень низкая машина. Сейчас мы переведем ее в оффроуд режим, самым высоким положением подвески. Бля, чипсы упали, сука! Возьми пиво, если кто-то хочет, можете ее себе тоже купить Не заебывай, Жень, мы заняты. Не. Чтобы поднять нашу подвеску, мы переводим в комфорт. И переводим вот этот, этот селектор в правую сторону. Загорелась селочка, мы еще проверяем. Раз. Ну, щоб Жене было легше взять, мы трошки стаканчик. А компрессор где расположен? Типа возле мотора или в электрический? Думаю, возле мотора, но если честно, не знаю. Ебать! Монстр трак или что? Ебать, трактор МТЗ! Ебать! Я ж туда сейчас целиком залезу, на колесе спать буду, ебать! Я обещал лаять и сделать, ну, блядь, ну, же пиздец! Ну, ж подивиться, ну, ну, трактор МТЗ 50 просто, Что может быть выше? Бушкалифа? Куда Хуй там! Вот я вам показал, вот вошли все авто, и это, навіть не максимальная комплектация, это стандартная комплектация, обычно полубом, а вот тут пневма, блять, ебать. Но пружина тоже была, да? Есть комплектация с пружинами. Наверное, да. Думаю, да. Да. Э, давайте глянем на это авто сбоку. Ты, по-моему, перепутал. Ой, сбоку мы еще, блядь, уже блядь, дебил. Сзаду. Так, мы повернули положение подвески в нормальный стан. И хочу вам показать и заднюю частину, так сказать, филейку, филешечку. Тут получается V6 у нас, турбодизельный и, ну, это на инжектор, TDI, турбодизель, а я не знаешь, да, что значит? Intelligence. Oh, intelligence. <laughs> intelligence. Двухствольный выхлоп. Правда, это, я так бачу, накладочки. Но дальше идет настоящая труба. Труба где-то диаметром сантиметров 30. Дальше нема фаркопа. А тут фаркоп? Ну, выдвижной, по-моему. Выдвижной? Ну, да. Выдвижной фаркоп. Ну, это ж ужас просто. Номера, фары, стопы. <laughs> тут такая <laughs> желтая ресничка, да? Желтая ресничка вот тут? Или тут ну, поворотник красный? Нет, желтая ресничка. ай яй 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 Прекрасно, прекрасно. Ну, также, бачите, вы можете установить багажник и всю семью и поехать себе в горы отдыхать. Либо на море. Ну, это для семейных людей машина. Давайте перейдем в салон. Оглянем его задний ряд. <голосить> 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 Колхаганы собрались. А. <голосить> Ось мы на заднем ряде. А. Пойдем сюда. Тут на центральной панели дефлекторы настраиваемые. Тут также у нас прикуриватель, подогрев сидень и в маленький такие не маленький <сёк>, такой бардачок. Также вот дверная карта тоже моя такую вот пластиковую плашечку. Тут такой э, лак, лак, лакированный элемент. Тут еще и кассет настройка, так большой по заглушке. Подстаканник, подбутыльник. А под, подлокотник? Подстаканник. Ж, Женя, а что это? Это подстаканник нахуй. Да, подстаканник. Покажи, как он работает. Давайте протестуем по стакане, кто то вину так. О! Ебать, ой, красиво. Чудеса. Машина просто маленькая. чудеса. Ну, как вы видите, вы могли бы свернуть увагу на то, что вы можете або положить руку, або положить стакан. Я может, хочу вот так, может, вот так. Я хочу, чтобы тут был стаканчик. Ну, видите, тут как бы перед вами стоит выбор. Либо комфорт, либо пиво. Что mm -hmm. тоже не хуево. Да, что тоже не хуево. А что, пиво это не комфорт? Не комфорт. Конечно. Все просто тоже, опять же, прекрасные материалы. Кожа. Кожа очень такая твердая, хорошая, при этом мягкая. Твердая при этом мягкая. Как будто кроссовки мида шьют из этого материала. Дальше вот подголовник. Так понимаю, подголовник выглядит так, как будто в него встроена подушка безопасности. При ударе в спину она сработает, тем самым ваш затылок не ударится. Если друг бьет ножом в спину, да, срабатывает подушка безопасности. Бьет ножом в спину. Также тут такое вот, ребро жесткости. Это очень важно, потому что есть идиоты. Я таким был раньше в детстве. У меня вот тут мама сидит, тут папа. Я сижу сзади папы, и вот так коленами впираюсь в кресло. Это к обзору относится. А? Как к обзору это относится, объясни мне. Это жизненная ситуация, это история. Иди кипи, не мать. Дальше. Не малюка. Да, он тут и нахуй не нужен. Тут у нас есть э, выключатель, вот есть свет, можно почитать книгу, если вот так сидеть, в принципе, можно почитать. Дальше, я так понимаю, тут могли быть крючки, крючков нет, это не важно. Ну и есть ручка, чтобы подержаться, если владелец все-таки вышел на скорость звука. Вот крючки, что ты пиздец. Вот. Вон я его бачу. Вот этот? Да. Вот крючок, вот крючок, и вот крючок, и тут крючок. Ебать, тут просто машина рыболова, нахуй, Я держу ее за жабры, а она меня за рыболова. <реш> я вас ознайомил задним рядом. Тут еще, кстати, вот есть пепельница. Так называемая пепельница, подчеркну, так называемая. Придем на передний ряд, я вас ознайомлю с местом водия. И тем, как там ехать, а я... после чего мы проедемся. <решки> так, мы принеслись. На місце віддіє. Звичайно, одразу я бачу просто цей руль, він дуже красивий. Він такий тут блисточики, кожаний, такий глянцевий, такі кнопочки, як на Nokia. У мене була Нокі з такими кнопочками. І тут просто, дивіться, ну це самоліт. Ви, ви посчитайте кількість кнопок. Я ще ніколи не бачив стільки кнопок. Тут можна підкривки, реактивну тягу настраювати, настройка і пам'ять. сиденье водителя. Тут у нас центральный замок, также обогрев и настройка зеркал. Тут понимаете это вот дефлекторы, такая вот торпеда. Опять же кожа, мидовская, не забываем. Тут бардачок. Очочник, очкошник. Кто нахуй, я очкошник? Свининки, блядь. Парни, свинин, а, бля Добренько, закрываем. Ярик, видеорегистратор системы, блядь, называется. Зеркало заднего вида, Ви, вида, обзора, блядь, скажем так. Обзор, это, кстати, вот видео это называется, обзор. Зеркало не заднего обзора. Зачем вам это все понимать, если в жизни они вам не пригодятся? Вот это нихуя себе! Тут тиктоки снимать можно, вот это радиальное освещение. <laughs> Приборная панель просто, ну, она меня выражает. Вау, Максим, на спидометре 280, Джаня, 280, максимальная скорость, нахуй, на спидометре, блядь. Блюд пуп, нахуй, буква R, не понимаю, температура и датчик топлива, скажем так. Кстати, вот такая удюшная история, вот много схожего с Ауди есть, вот, вот эти вот Поворотнички, даже вам так скажу, это чуть-чуть модифицированные поворотники еще с пятого года в Ауди такие стояли, но они уже тут более новые, как Настройка света европейская слева, как всегда. Климат-контроль, пепельница, прикуриватель, так понимаю, селектор коробки, настройка режимов, оффроуд, все дела. То есть, ну, можно гонять на туре везде. Эта машина, просто я вам кажу, она везде проедет. Сегодня ты в центре Одессы едешь где-то в пробке, завтра ты летишь уже в сторону тысы и в сторону денег по полю. Прокатимся? думаю, да, стоит нам все-таки уже прокатиться. Просто а динамика, а динамика. Просто машина важит тонну 800, по-моему. Шикарно. Реально, еду как на легковой машине. Примерно скорость я... я, тут буду все заклеивать, потому что мы летим уже где-то Боинг 385. Добой, блядь, Добой, это Боинг, блядь, это Боинг. Это это клайнер, блядь. Детей на борту не убьешь. Посадил. Виталик один сегодня посадил. Стабільність, спокійство, це все про цю машину. Я вчора не на неї їхав, я був трошки збентежений. Я себе почуваю якось не, не так. Зараз я відчуваю, як будто я вже зрозумів, це авто. Я сам як Калхаган, у мене Mercedes 2000 року теж джип. Він такий, він старий, самі розумієте, доподобний. А тут вже все-таки більш дружелюбне. Воно вже з тобою на ти. Воно додумує за тебе. От ми зараз йдемо 130. Возле школы проходим приезжаем кстати. <laughs> кстати, в Затоке есть вообще школы? Ну, наверное, были, но не работают сейчас. Mm -hmm. Ну да. Тут автоматический дифференциал, то есть блокировка между всего. Она тут автоматическая, то есть там муфта, которая контролирует обороты каждого колеса. Через ABS, ESP. ESP это электроник Safety System. Ой, блять нихуя. Electronic Safety Program. Безпеки программы, которая контролирует все. И она также контролирует обороты колес. Если это два колеса работают с разными оборотами на одной оси, вона берет дифференциал, либо гранату спереди в зацепление прямое, и она масла и уже ровно, нормально, то есть, чтобы ты мог вылезти там из своего болота, песка, либо снега. Для колю поймал. Ого! Что? Колею поймал, говорю. Вправо потянул чуть-чуть. Но эта машина сама все сделала, я даже ничего не делал. А тут есть это? полосы и вот это вот это его, вот которую корейцы нам навязывают нет правильно потому что мужик за рулем сам себе хозяин тут крылья есть. вот я его включил вот я еду вот покажи ножку опа сама еду сама еду бля может она еще рулит сама едет конечно а может я вообще тут не нужен может эта машина просто сейчас возьмет и поедет себе куда ей надо по своим делам басистый. Чудесный. Кстати, не показываю, С этого дня буду показывать. Сейчас мы тормаживаемся, проходим, ловим эти как их ямы. <laughs> Нет, гиперзоны сейчас поймаем, например, в дрифт серии. Вот так раз. Пристегнитесь, держитесь попой за сиденье. Это что тут, Леша, да, прилетел где-то на, с... на сотню? Вот это? Не, не, чуть дальше. Чуть дальше. Там, там, более острый поворот. Ну, просто вот так Леша не скидывает скорость, просто влево выворачивает руль, как будто на двух колесах, блядь, свистим, скрипим. На... Ну, Леша просто поворачивается, начинает смеяться и говорит, я что-то решил не тормозить. Сейчас мы отпишем лица, сделаем его. старт. Это три, два, один. Оп-оп-оп-оп. Боже, уже 100, ну тут, тут примерно секунд 7-8, да? Да, 7, наверное. Но прикол в том, что она после 100 так же уверенно набирает, как и до да. 100. С 0 до 100 идет 7 секунд, и по ощущениям примерно столько же с сотни до 200. Не, реально, диаграмма набора скорости тут просто прямая, я так думаю. Ну там она уже, ну, блядь, любая машина уже будет, наверное, когда уже передачи закончились, захлебаться, нахуй. Если вот я вас нарешти познаем с автомобилем, который станет для вас квитком у семейное життя. в собі і успіху. Тому я вам хочу побажати саме такий автомобіль, як основний в вашому гаражі. Як мінімум у мужика потрібно бути три машини. Одна це туарек, блядь, втора це ну, без така швидка, шустренька І третя ніва, тому що ну, у кого немає ніви, блядь, це ж неправильно. Ніво не буде всегда. Чим старше, тим краще До побачення. 52 Да здравствует рыбалка и все мои друзья Такого в сантиметрах я выловил карася Если день без улова, значит день не задался И если не клюет, значит ты ловишь на червя